дешевой таверне с полночными окнами играет скрипач незаметный в толпе. А люди глотают слезу с макаронами и далее едут, как будто в купе. Со лба музыканта, как гроздья тяжелые, спадают курчавые пряди волос. Страна Паганини, страдания дешевые, дешевые страсти, а все же до слез. А все это слышанное и банальное, как будто бы вставили новый портрет в старинную раму, а звуки печальные несутся моим излиянием в ответ. Играй, музыкант, по прекрасному берегу, с тобой поплывем после рюмки вина. А здесь ли мы будем, не здесь ли, не ведаю, мне эта таверна совсем не нужна. Не нужна.